Издание «Проект», ну, там есть Баданин, главный редактор, и Рубин. Один из них был в «Кремлевском пуле» долгие годы, второй руководил там в свое время главными независимыми медиа еще до там полной цензуры. Вот они сейчас делают расследовательский проект, и они написали книгу. Книга вышла вчера в продажу, она про биографию Путина с источниками, с инсайдами. И, среди прочего, они сделали такую бомбу, которую, ну, российские ленивые журналисты еще не прочитали, поэтому еще об этом не знают. Но там на одной из страниц они публиковали фотографии детей, верифицированные, доказанные фотографии детей Путина и Кабаевой. То, чего раньше не было подтверждено. Я хотел вас спросить. Ну, то есть мы знали про дочерей Путина, мы знали про количество детей от Кабаевой, но никогда не видели их, не знали их точных имен. Вот теперь это состояние общественности. Вот эти ребята, два сына, там одного Ваня, другой, по-моему, Владимир. Вот, они вот, на ваш взгляд, имеют общественный интерес. То есть люди должны знать об этих детях. И вот касательно этих несовершеннолетних еще окей, но их публикация информации о них – это болезненная для Кремля информация? Путину плевать, что теперь все знают про его детей? Или это то, что никогда не должно было стать достоянием общественности? Ну, как бы он ни пытался это скрыть, это все равно невозможно скрыть, понимаете? Но это такой вопрос, что особенно в информационный век эти люди не в вакууме живут, они там не как железная маска, знаете, герои где-то там на острове. Эти люди коммуницируют с социумами, и понятно, что то, что знает двое, знает свинья, как говорил мой покойный отец. Поэтому я бы сказал, что, конечно, эту информацию не утаить, рано или поздно она все равно проявится. Вы знаете, я бы даже вот ощущение у меня такое, что он даже доволен, что он не он сам, а постепенно эта информация медленно, не через объявление, вот так протекает. Это было же и с дочерями. Он никогда не подтверждал, не авторизировал, не верифицировал этих двух дочерей, Тихонову и ее сестру. Воронцову, да. Но, тем не менее, они все знали, что они его дочери от Люси, от первой жены. И понимаете, вроде как вот существует какая-то Воронцова и Тихонова, они выступают на форумах на государственных, понимаете, на каких-то квазигосударственных должностях. Ну, они не официально государственные, но близкие к ним. То есть, почему это важно? Потому что эти люди в династической системе займут очень скоро, достигнут там порога 40 лет, там 42, там, достигнут государственной должности, им надо уже передавать. Путину, извините, 73 будет в этом году, 7 октября, нужно уже передавать власть потихоньку, нужно уже подводить. Он начал этот процесс очень осторожно, надо дать ему должное, он не форсировал ситуацию, очень осторожно. Его сыновья – часть этой системы. Вот кто-нибудь поверит, что один и другой будут работать там, ну, не знаю, там, на стройке или программистами? Зачем? Для чего? У этих людей миллиарды долларов, десятки миллиардов уже от рождения. То есть, для того, чтобы защитить это все, нужно только обладать одним единственным ресурсом – властью. Эта власть никогда не должна уходить изнутри семьи. Кстати сказать, за долгий 20 век, и вот сейчас уже век 21, это впервые, когда дети имеют такие возможности. Не то, чтобы дети были у Сталина, там, у Ленина не было там какие-то незаконно рожденные, то ли были, то ли нет, но, учитывая его болезнь, вряд ли. Там у Хрущева дети были, у Брежнева дети были, у Андропова дети были, даже у Черненко дети были. Я уже не говорю по Горбачеву. Но ни один из них не смог передать власть своим потомкам, а еще и потому, что, понимаете как, власть не приравнена была к богатству. Впервые именно при Путине власть приравнена к мультибогатству. Это много на десятки миллиардов состояний, понимаете? И это может стать порукой, помощью для того, чтобы они эту власть все-таки получили. Поэтому, ну и хорошо, опубликовали этого Ивана Дмитрия или Ивана Владимира, там я уже забыл их, там, по-моему, даже трое этих сыновей на самом деле. Ну и хорошо, вот это легализация в публичном поле. Он не будет против этого собраться, не подтверждать не будет, будут молчать, мы об этом не говорим, там еще что-то. Ну и как бы оно постепенно, медленно к их великовозрастному порогу сложится, что все будут понимать, что это его дети. А когда взять на себя за них ответственность, сказать, что это мои дети, ну, это еще время не пришло. Он еще, так сказать, к этому не подступил. То есть, это еще только впереди, понимаете? Поэтому я бы сказал, что он ни отрицать, ни подтверждать не будет, но сильно и сопротивляться этому тоже смысла нет. Понимаете? Ну, они в вакууме не живут, поэтому, ну, и пусть, и хорошо. Я просто про то, что хотел коротко ваш ответ получить. Дочери, дети еще ладно, маленькие, а дочери несут ответственность, должны быть суд честный, вот это вот все над ними, или в сторонке, потому что они до государственных должностей не занимали. Вы как считаете? Понимаете, если они осуществляют
некую функцию коммуникации, осваивают какие-то деньги, поставлены на решение каких-то вопросов, почему это их должно делать. Вот есть там какой-то сын, я не помню, по-моему, у кого, у Грызлова там какой-то против войны выступил, еще кто-то есть такие, которые, значит, отпрыски просто сказать, все, я порвал, я знать не хочу, я против войны, против всей этой политики, я отдаю себе отчет, что это безумие, то, что они творят. Ну, человек снимает себе ответственность. Полностью. Ну, а как? Вы же не можете его осуждать только по факту, значит, что кровь у него перешла через там, соединение яйцеклетки и сперматозоидов. Нет. Это же вопрос не родства, это вопрос комбинационный, он политический в том числе. Если человек определенным образом декларирует свою дистанцию и реально ее соблюдает, нет, он ответственности никакой не несет. Но эти-то люди сами на это идут. Одна, значит, это биомедицина, там какая-то, Ковальчуковский проект. Вторая, значит, не пойми, что там при МГУ. Ну, так вы же сами вовлекаетесь в вопрос управления. Все-таки здесь должна комбинация быть из двух факторов. Ты родственник, и ты часть системы. Ты ее там, элемент органический. Тогда да. Но у маленьких детей какая ответственность? Никакой. Пока они маленькие, пока они не часть системы, что им отвечать? А дочери сами выбрали этот путь. Они сами вовлеклись в процесс, так сказать, передачи власти, управления, все вместе. Освоение денег. Они органическая часть системы. И поэтому ответственность за, так сказать, то, что они совершают вместе всем семейством, ну, она будет, просто она будет разная. Совершенно не обязательно, что их посадят. Это совершенно не обязательно. Но это не значит, что они должны быть избавлены от этой ответственности. Вообще не значит. Надо смотреть конкретно, так сказать, вовлечены ли были в коррупцию, в отмывание денег, во все остальное. Но пусть как бы этим займется действительно серьезный суд. Если для лиц режима преступников, первых лиц, это должен быть, как это, суд скорый и правый, как это говорилось в XIX веке в период реформы 60-х годов, да, при Александре Первом, то есть вплоть до... Да, то есть какие-то революционные суды, почему нет? Зачем это растягивать на десятилетия? Чтобы они, как ни в чем не бывало, потом от этого освободились и жили в своей на пенсию удовольствие? Нет, это должно быть быстро. 10 дней осудили и чау. Вот. Вплоть до ответственности до крайней. А остальные, конечно, могут себе позволить, чтобы их деятельность расследовали, может быть, неторопливо, выясняли, а в какой степени, а что они сделали, а чем занимались. И если находятся основания, объективные основания для их привлечения, конечно, они должны отвечать. Безусловно. А с чего это они должны быть освобождены от этого? Вот так это выглядит.